Добрый день, уважаемые подписчики. Меня зовут Николай Ильин. Я врач-невролог, сомнолог Европейского медицинского центра. Сегодня с вами мы поговорим про такую тему, обозначили ее, почему опасен храп. Собственно, поговорим про храп и поговорим про неразрывно связанное в общем медиа везде состояние, как апноэ. Вначале хотел бы затронуть тему, собственно, храпа, раз мы так ее обозначили. Что такое храп? Храп – это, собственно, звук, издаваемый во время сна, звук, связанный с дыханием. Во время нашего состояния бодрости наши дыхательные пути находятся в открытом состоянии, и нормальный физиологический феномен, который происходит с нашими дыхательными путями во время сна, они становятся меньше в диаметре. Примерно у мужчин и женщин спадение диаметра дыхательных путей одинаковое, это примерно 40%, но у мужчин оно больше, и в большей степени оно выражено в области за языком и мягким небом. Там происходит спадение дыхательных путей до 70%, то есть дыхательные пути становятся совсем узкие, и воздух, проходя через эти дыхательные пути, вызывает вибрацию мягких тканей, возникает вибрация мягкого неба, язычка, корня языка. Это вибрация, то есть оно быстро высокочастотное открытие и закрытие дыхательных путей, за счет чего формирует, собственно, сам звук храпа. Механизм формирования храпа на самом деле достаточно сложный, и это чистая физика. Физика состоит в том, что у нас есть, можно разделить дыхательные пути на несколько частей: верхние дыхательные пути, средние и нижние дыхательные пути. И храп формируется при наличии разницы в давлении в этих дыхательных путях. Особое значение имеет давление в области языка и неба. Если в этой области происходит относительно умеренное повышение давления, то может происходить неполное закрытие дыхательных путей. Собственно, это называется храпом. Но при определенных ситуациях это давление может повышаться в большей степени, что приводит к полному прекращению потока воздуха, прохождению в легкие, что называется апноэ. Собственно, здесь плавно перешел к такому определению, которое называется апноэ. Апноэ – это полное прекращение поступления воздуха в дыхательные пути. Почему решили про это рассказать? Учитывая первый момент, очень высокую распространенность как самого храпа и высокую распространенность апноэ. Храп распространен примерно у 44% взрослых мужчин и примерно 28% взрослых женщин. Апноэ, состояние, которое связано неразрывно с храпом, также крайне распространено. По данным одного исследования, в взрослом населении распространенность апноэ от 9 до 38% мужчин. У женщин этот процент в меньшей степени, но во взрослом возрасте процент распространенности апноэ значительно увеличивается, и в пожилом возрасте он достигает примерно 80%. При этом распространенность среди мужчин и женщин здесь становится уже одинаковая. Это первый момент, то есть крайне распространенное явление. Второй момент – это одно из заболеваний, одно из явлений в медицине, при котором мы действительно можем помочь. Можем помочь и улучшить качество жизни как и самого человека, так и окружающих. Сказал окружающих, потому что всех людей, кто обращается по поводу храпа, по сути, я бы разделил на таких три группы. Первый человек приходит, первая группа, они приходят, ищут какие-то пути решения по поводу храпа, потому что их посылает супруга, потому что мешают спать. Вторая группа людей – это те, кто более задались вопросом храпа и
узнали про наличие такого грозного явления, как апноэ, и понимают опасности этого явления, и уже ищут помощи не только для борьбы с храпом, но и для борьбы, собственно, с самим апноэ. Ну и третья группа – это люди, которые обращаются с совершенно другими жалобами, не упоминая ни храп, не упоминая ни апноэ, но все их жалобы связаны непосредственно с апноэ. Когда мы говорим про апноэ, в основном мы подразумеваем такой вид апноэ, как обструктивное апноэ. Обструктивное апноэ – это закрытие на уровне верхних дыхательных путей. Как правило, это на уровне корня языка и мягкого неба, либо вместе на уровне и неба, и языка. При этом головной мозг продолжает посылать сигнал к дыхательной мускулатуре. Соответственно, здесь закрыто, но мы совершаем дыхательные движения, то есть головной мозг продолжает посылать сигнал дышать, дышать, дышать. Этот вид называется обструктивное апноэ. Обструкция значит закрытие, дыхательные пути закрыты. Существует второй вид апноэ, это более редкое апноэ, но также встречаемое, которое встречается, это центральное апноэ. При центральном апноэ происходит сбой регуляции дыхания в головном мозге, и головной мозг перестает посылать сигнал к дыхательной мускулатуре, то есть дыхательная мускулатура не работает, дыхание не идет. Как сказал, основное это обструктивное апноэ, это самое распространенное апноэ. И в основном везде в медиа, когда используют слово апноэ, конечно, в основном подразумевается именно обструктивный вид апноэ. Собственно, почему формируется апноэ, вкратце я уже сказал, это происходит закрытие дыхательных путей. Но почему происходит это закрытие? Существует несколько механизмов, существует несколько вариантов, за счет чего это формируется. То есть это так называемые факторы риска возникновения апноэ. Первый фактор риска – это лишний вес. Существует прямая корреляция между степенью выраженности ожирения и риска развития апноэ. И у людей с ожирением риск развития апноэ увеличивается от 2 до 10 раз, в зависимости от величины индекса массы тела. И в большей степени имеет значение распределение лишнего веса, и огромное значение имеет высокое расположение жировой ткани в области шеи. Окружность шеи у мужчин больше 42 см, у женщин больше 40 см, является фактором риска развития апноэ. Следующий момент – это вариант анатомии, вариант строения лицевого скелета. В особенности здесь играет роль строение нижней челюсти. И положение нижней челюсти кзади, так называемая ретрогнатия, предрасполагает положение языка больше кзади, то есть язык расположен ближе к задней стенке глотки. Тем самым просвет дыхательных путей физиологически становится меньше, и в большей степени существует риск развития полного закрытия этих дыхательных путей во время сна. Также имеет значение строение мягкого неба или опущение мягкого неба. Если каждый из нас может посмотреть свою анатомию строения мягкого неба, это подойти к зеркалу и открыть рот. Если мы видим язычок, если мы видим мягкое небо, если мы видим миндалины, то это высокое расположение мягкого неба. Если при открывании рта не видно ни язычка, не видно ни миндалины, чтобы просмотреть дыхательные пути, чтобы просмотреть глотку, нужно нажать шпателем на язык, опустить вниз. Это опущение мягкого неба, что является фактором риска развитию апноэ. Следующий – это семейная предрасположенность или генетические факторы. Генетическим фактором сюда можно отнести, собственно, и
генетическая предрасположенность к развитию лишнего веса, генетическая предрасположенность к строению лицевого скелета, про то, что мы проговорили ранее. Но и также здесь в апное имеет роль регуляция дыхания именно в ночное время. Считается, что существует нарушение нервно-мышечной передачи во время сна, в результате чего мягкие ткани ослабевают в большей степени при именно предрасположенности к этому заболеванию. И это создает более высокий риск полного коллапса, полного закрытия дыхательных путей. Также есть факторы риска при определенных заболеваниях. Это наличие гипотиреоза, это наличие сахарного диабета второй степени, это наличие артериальной гипертензии. Также к факторам риска относится курение. Считается, что у курящих людей риск развития апноэ увеличивается примерно в 2-3 раза. Нарушение носового дыхания. Заложенность носа является фактором риска развития апноэ. Но здесь следует отметить по данным исследованиям, что даже при коррекции носового дыхания апноэ не всегда полностью регрессирует в этих ситуациях. Но нарушение носового дыхания является фактором риска развития апноэ. Симптомы. Какие есть симптомы апноэ? Как сказал, вот третья группа людей, кто обращаются, они не упоминают слова ни храп, ни апноэ, они приходят с совершенно другими жалобами. И одна из таких самых частых жалоб – это дневная сонливость. Сонливость порой трудно дифференцировать от такого понятия, как усталость, снижение сил, снижение работоспособности. Кто-то предъявляет жалобы на снижение внимания, снижение памяти, именно в течение дня. И это один из самых частых симптомов апноэ. Да, самый частый симптом апноэ это храп, собственно. И если у человека есть апноэ, то храп у него будет примерно в 80-90% случаев. Да, и здесь важный момент, что не 100%. То есть у человека может быть апноэ, и это апноэ не сопровождается никакими звуковыми явлениями, то есть не сопровождается храпом. Да, это редко, но это может быть. Но обратный момент, если у человека есть храп, это совершенно не значит, что у него есть апноэ. Храп и апноэ это состояния, которые существуют вместе, но существует такое понятие, как первичный храп. Первичный храп – это состояние, когда есть храп, есть шумное дыхание во время сна, но остановок дыхания, пауз дыхания не существует. А храп при апноэ – это симптом, который возникает вследствие того, что как и при апноэ, так и при храпе закрываются дыхательные пути, и воздух, проходящий, создает колебания мягких тканей. Другие частые симптомы – это утренняя головная боль. Примерно в 10-30% случаев люди просыпаются утром с головной болью. Головная боль, как правило, не выраженная, такой средней интенсивности, с двух сторон. Как правило, эта головная боль не требует никакого купирования, приема анальгетиков, так как через 30 минут, через час после активности она проходит сама собой. Но эта головная боль может возникать большую часть дней в месяц, 15 и более дней. Является частым симптомом. Следующий симптом, который хотел бы заметить, это медицинский термин, это называется ноктурия, или по-другому это частые пробуждения в ночное время для того, чтобы сходить в туалет, помочиться.
Это может быть минимальное число раз, 2 раза, а может доходить до значительной частоты 5-6 раз. Люди по этому поводу наблюдаются у уролога, уролог направляет к гинекологу, гинеколог обратно к урологу, к терапевту, получают лечение по поводу предполагаемых каких-то урологических нарушений, но никакого улучшения по этому поводу не получают, а причиной является именно в апное. У детей точно так же может встречаться апноэ, и это может сопровождаться ночным энурезом. Коротко хотел бы рассказать такой, очень отложился мне в памяти клинический случай. Пациент 22 года обошел всех, кого угодно, врачей, страдает энурезом, то есть недержание мочи в ночное время. Обратился не в наше отделение, обратился в нашу клинику, но в отделение урологии. Доктор сделал дневник мочеиспускания, выявил, что в ночное время пациент выделяет 2 литра мочи, заподозрил апноэ, выявили апноэ тяжелой степени тяжести, начали терапию апноэ, и у пациента полностью прошло ночное недержание мочи. Само удовлетворение пациента можете представить, когда он 22 года страдал таким серьезным недугом, и после этого полностью все это регрессировало. Да, и люди списывают эти симптомы на все, что угодно. Кто-то говорит, у меня диабет, поэтому я просыпаюсь ночью. Кто-то говорит, я принимаю таблетки, поэтому просыпаюсь ночью. Но не связывают это с апноэ. Механизм такой. Мы пытаемся дышать, головной мозг посылает сигнал дышать, дыхательные пути закрыты. Это снижает давление внутри грудной клетки. Происходит давление на сердце. Сердце воспринимает это давление как перегрузку жидкости, и сердце начинает выделять такой специфический гормон, который начинает выводить воду из организма. Соответственно, это формирует повышенное ночное выделение жидкости. Еще дополнительные симптомы. Это могут быть приступы ночного удушья, пробуждения ночью с чувством, что поперхнулись, подавились, нехватки воздуха. У женщин частым симптомом является бессонница с трудностью поддержания сна, то есть засыпают нормально, но через 3-4 часа просыпаются, не могут уснуть снова, потом засыпают, снова просыпаются, не могут уснуть снова. Это типично для женщин, в меньшей степени для мужчин, но также может встречаться. То есть бессонница, трудности поддержания сна. Да, ну и в принципе я это уже упомянул в первом состоянии дневной сонливости, но это снижение когнитивной функции, то есть снижение памяти, снижение внимания, снижение мышления. Это очень тоже важный момент, который влияет на качество жизни человека. Есть неразрывная связь с апноэ и наличие сопутствующих заболеваний у него. И наличие определенных заболеваний создает более высокий риск, скажем, развития или риск наличия апноэ. Так, насколько это высокие цифры, если у человека случился инсульт, то примерно есть риск 70%, что у него есть апноэ. Человек случился инфаркт, 70%, что у него есть апноэ. Наличие диабета 50%, что есть апноэ. Наличие нарушения ритма 50%, что есть апноэ. Наличие артериальной гипертензии 25-50% риск развития апноэ, риск наличия апноэ. А резистентная артериальная гипертензия, то есть человек ходит к кардиологу, ходит к терапевту в различные комбинации, вариации приема препаратов, а все равно давление высокое. Здесь наличие апноэ может быть в 85% случаев. То есть эти цифры говорят о огромной распространенности и влиянии в целом, по сути, на весь организм. Важный момент, по данным исследований, статистики, риск попасть
в ДТП у человека с апноэ может увеличиваться до 5 раз, в отличие от человека без апноэ. Здесь не только можно заснуть за рулем, но также и просто снижение концентрации, внимания и быстроты реакции. Как можно заподозрить у себя апноэ и что с этим делать? Вообще, для мужчины в возрасте 50 и старше лет, у кого есть храп и у кого есть хотя бы один из дополнительных симптомов или наличие заболеваний, если есть дневная сонливость, это уже повод, это уже высокий риск наличия апноэ, повод провериться. Это женщина 50 лет, храп и артериальная гипертензия. Риск наличия апноэ, повод провериться. Мужчина или женщина с лишним весом и наличием храпа, каким-либо из симптомов апноэ, повод провериться. Диагностика апноэ, она состоит в исследовании сна, которое называется полисомнография. При полисомнографии регистрируются многие показатели сна. Мы одеваем датчики электроэнцефалограммы, по ним мы смотрим все стадии сна, как выражен поверхностный сон, как выражен глубокий сон, если он это глубокий сон. Как выражен, есть такая фаза REM-сна или быстрый сон. Сколько существует таких небольших микропробуждений или активаций головного мозга. И по этому исследованию мы можем выявить апноэ. Одевается такая канюля под нос, ремень на грудную клетку, ремень на брюшную стенку, чтобы смотреть дыхательные движения. Собственно, для этого это нужно для того, чтобы отдифференцировать обструктивное апноэ с закрытием дыхательных путей от центрального апноэ, когда не подает сигнал дыхательной мускулатуре головной мозг. На палец одевается датчик насыщения крови кислородом, датчик сатурации, и датчики ЭКГ, датчики движения ног. Это полная полисомнография или золотой стандарт в диагностике нарушений сна. Существуют еще более такие, скажем, домашние варианты проведения, укороченные, скрининговые варианты проведения диагностики апноэ. Это когда одеваются лишь датчики дыхания, насыщение крови кислородом и ЭКГ без дополнительного анализа показателей сна. Это менее информативно, но в некоторых ситуациях может быть достаточно. Но снова золотой стандарт диагностики — это именно полная полисомнография. Дальнейшая какая-то диагностика, обследование будет зависеть от того, что мы будем делать с апноэ, как его лечить. Вернусь немного назад. Храп и апноэ, сказал, что они существуют неразрывно, но упомянул такое понятие первичный храп. Вот диагноз первичный храп или состояние первичный храп может быть установлен только тогда, когда мы делаем исследование полисомнографию, и при этом мы не находим остановок дыхания. Мы не находим полных остановок дыхания, когда полностью прекращается дыхание. Либо существует еще второй вариант, называется гипопноэ. Гипопноэ — это когда дыхание идет, но поток дыхания падает примерно на 30% и более. Но это точно так же, как при полной остановке дыхания, сопровождается падением насыщения крови кислородом. Вот если мы сделали исследование, убедились, что нету значимого числа остановок дыхания, только тогда мы можем сказать, что у человека первичный храп. И в этой ситуации первичный храп, да, он порой требует большого внимания, порой он требует тоже лечения и коррекции, так как это влияет, собственно, на семейную жизнь, это влияет на сон окружающих, и это требует также наших каких-то действий. Но понятие первичный храп, то есть храп без остановок дыхания, он не влияет на здоровье человека, но влияет на такие факторы,
окружения, скажем так. Но и причины первичного храпа, они могут отличаться от причин именно апноэ. Первичный храп может формироваться за счет нарушения в верхних дыхательных путях, как в искривлении носовой перегородки, изменения опять же, в миндалины, мягкое небо. И в этой ситуации помогает углубленное изучение этого процесса, за счет чего происходит формирование храпа. Есть такой метод исследования, как слип-эндоскопия, когда пациента вводят в медикаментозный сон, доходит камерой, и здесь мы можем четко определить, за счет чего формируется храп, за счет чего происходит колебания, какие структуры колеблются. И в этой ситуации мы можем подойти на такую, скажем, прицельную терапию, прицельное устранение этого храпа. При апноэ это заболевание, которое, как уже сказал ранее, крайне опасное и значительно влияет на все органы и структуры. Наша терапия может сводиться к оперативным и консервативным путям решения. То есть два варианта. Консервативные, то есть неоперативные. Консервативные пути терапии апноэ, их немного. По сути, основных доказанных, эффективных, что действительно помогает, это всего два варианта, как с этим можно бороться. Первый вариант – это ортодонтические устройства. Эти устройства, они выдвигают нижнюю челюсть кпереди, вместе с движением нижней челюсти выдвигается корень языка, открывается просвет дыхательных путей между задней стенкой глотки и языком. Соответственно, это предотвращает коллапс, закрытие дыхательных путей, и это устраняет. Как апноэ, это также положительно влияет и на устранение храпа. Второй вариант терапии – это называемая CPAP-терапия. Вообще это является таким золотым стандартом в терапии апноэ. CPAP – это аббревиатура с английского Continuous Positive Airway Pressure, то есть постоянное положительное давление в верхних дыхательных путях. Сейчас показать хотел. Один из вариантов. Одевается такая маска на дыхательные пути, либо на нос, либо на рот и нос. Через эту маску подается поток воздуха, создает положительное давление в дыхательных путях, и это обеспечивает постоянное открытие и нормальный поток воздуха. Частый вопрос, очень частый, сколько мне это использовать, если это надо? Пожизненно, либо до тех пор, пока медицина не придумает что-то новое в этой сфере. Да, это не такой процесс, что попользовали какой-то период времени, стало лучше и ушло. Это варианты консервативной коррекции. Оперативное лечение должно быть прицельным, и, как сказал, для решения по поводу оперативного решения выполняются обязательно дополнительные методы исследования. Это исследование как слип-эндоскопия, делается компьютерная томография пазух, смотрится положение языка, неба, структуры дыхательных путей. Но это метод, который может быть использован. Никогда не надо забывать про борьбу с лишним весом, потому что лишний вес – это огромный фактор на апноэ. И борьба с лишним весом должна происходить, в какой бы вариант терапии человек не выбрал. Это должно быть всегда. Частый вопрос, когда рассказываешь все вот эти пути решения, для кого-то это все видится как не подходящие варианты, и человек может не рассматривать ни один из этих вариантов. Это полное право пациента, врач никогда не может никак это критиковать или настаивать на чем-то, но врач всегда должен рассказать и донести до человека, что будет, если не лечить, если не устранять явление нарушения дыхания во сне.
А будет это риск развития инсульта, риск развития инфаркта примерно в 4 раза. Вызвано это, собственно, закрытие дыхательных путей, не поступает кислород, и каждый день, каждую ночь сердце, головной мозг недополучают кислород, возникает гипоксия не только, собственно, головного мозга и сердца, но во время остановки дыхания у нас возникает такое явление, как микропробуждение. В этот момент у нас выделяются вещества стресса, это адреналин, норадреналин, которые повышают пульс, которые повышают давление, которые также оказывают отрицательное влияние на сердечно-сосудистую систему и развитие негативных последствий. Следующее апноэ – это независимый фактор риска развития сахарного диабета, даже при коррекции общих рисков, как лишний вес. То есть не лечить апноэ – риск иметь диабет. Не лечить апноэ – риск развития нейрокогнитивных нарушений, то есть мыслительных, снижение памяти, снижение внимания. Процесс сложный. Одно из таких недавних открытий, в принципе, в целом открытий в медицине, это такая так называемая глимфатическая система. Да, не лимфатическая, а глимфатическая система. Это система дренажа, система устранения отходов из клеток головного мозга. Эта система работает в основном во время сна, и по данным исследований у пациентов, у людей с апноэ, она работает значительно хуже. То есть, если есть апноэ, у нас в головном мозге будут накапливаться, скажем, отходы жизнедеятельности клеток головного мозга, в том числе это специфические белки. И установлено, что эти белки являются фактором риска развития деменции, в том числе деменции при болезни Альцгеймера. Кроме этого, нарушается глубокий сон, человек спит неглубоко, что точно так же влияет на, вызывает сонливость, вызывает снижение всех когнитивных способностей. И в целом считается, что человек с апноэ имеет более высокие риски развития риск смертности и снижение продолжительности жизни. Здесь, конечно, имеется корреляция со степенью тяжести. Чем тяжелее апноэ, тем выше это отрицательное воздействие. Такие короткие моменты, что первый момент. Храп и апноэ, да, они существуют вместе, но есть понятие как первичный храп, это храп без апноэ, и есть понятие как храп при апноэ. Первичный храп вреда на сердечно-сосудистую систему, на какие-то другие параметры по результату проведенных исследований нету, при апноэ огромный. Но первичный храп точно так же порой требует внимания в зависимости от того, от окружения, скажем так. Апноэ обязательно нужно лечить с учетом его отрицательного воздействия на все органы и системы организма. Заподозрить у себя апноэ можно по результату определенных симптомов, которые я сказал, но установить диагноз или исключить апноэ возможно только после проведения исследований. Даже если окружающие не замечают остановки дыхания, полных остановок дыхания, это могут быть поверхностные паузы в дыхании, параметр как гипопноэ, которые невозможно отличить от непрерывного храпа. Но это имеет абсолютно такое же негативное влияние, как и полная остановка, как и апноэ. Поэтому сказать, что у меня нет апноэ, может только человек, когда он выполнил исследование,
и мы объективно по результату полисомнографии видим. Собственно, вот это основное, что я хотел сказать сегодня. Да, у нас есть один вопрос. Муж раньше совсем не храпел, а сейчас невозможно с ним спать. Причем храпит не только на спине, но и на боку. Как быть? Храп храп, как и апноэ, они не обязательно возникают с детства, с подросткового возраста. Это явления, которые могут возникать в любой отрезок жизни человека. Даже это в большей степени касается апноэ, так как риск развития апноэ с возрастом увеличивается, и вполне нормальное явление, когда в 30 у человека не было апноэ, а в 60 оно развилось. Соответственно, то, что раньше не было храпа, а сейчас есть храп, это не является каким-то ненормальным состоянием. Храп может развиться в любом возрасте. То, что храп не имеет какого-то позиционного характера, это точно так же нормально. Да, храп чаще на спине, собственно, на спине он чаще потому, что лежим на спине, под силой тяжести язык тоже немного падает сзади, это больше риск закрытия дыхательных путей, больше риск развития, собственно, как самого апноэ и как храпа. Но точно так же это все может быть и на боку, даже на животе, в любой позиции. Как быть в этой ситуации? Первое, разобраться, что это. Это первичный храп, это храп с апноэ. Если это храп с апноэ, какая степень тяжести этого апноэ, и дальше пути решения в зависимости от того, что мы получаем. Да, если какие-то будут появляться вопросы далее, задавайте в комментариях, с удовольствием будем отвечать на них. Всего доброго, до свидания.